Чайкова Елизавета Ивановна. Стих о Лизе. Ночь. Гестапо. Пьяная разведка. На полу окурки и плевки. И стучит в окно береза ветка. Да снежинки падают легки. Офицер всю ночь ведет допрос. Партизанка ты из комсомола? Ты над Волгой вчера взорвала мост? Я служу на почте. Понимаю. А потом, как снова закричит. Где отряд? В каком лесу? Не знаю! Лиза сжала губы и молчит. Ей нагайкой обжигают плечи. То ли дрожь по телу, то ли жар. Но от боли заслониться нечем. Где отряд? Еще, еще удар. Будто все слова она забыла. Никаких имен не назвала. Били, ни слезы не проронила. Мучили, на помощь не звала. Камни только могут так молчать, как молчала Лиза. Не понять молодому офицеру силу и упорство этой девочки простой на вид, что так гордо перед ним стоит. С полу поднялась, в крови. Будет ли когда-нибудь рассвет? На полу застыл кровавый след. Карта на стене, на ней родная, через всю Россию пролегла Москва-река. Вот она исток ее нашла, где срывала ранний одуванчик на пригорке, где играла давней весной. Мама там тогда была со мной. Как ей без меня? Должно быть горько. В нашем доме пусто и темно. Снег летит в разбитое окно. Пол затоптан грязным сапогом. Круглая сирота теперь наш дом. Это ты в нем стекла перебил. Ты хозяйство наше разорил. Танками поля перепахал. Дни и ночи гром не утихал. Пулями засеял, не зерном. Боль и холод ты принес наш дом. Офицер отпрянул. Что ж, теперь партизаны нам за все ответят. Партизанка ты. И настежь дверь, и допрос окончен. Звезды светят за стеной бессонный часовой, да его шаги вперед-назад, и глухие, как рыдания, стоны, дробцы кровавые болят.